мой день рождения. И мы пораньше встали. И поехали на море. Видите, еще пляж еще совсем пустой. Уже в водичке покупались. Но пока что еще прохладненько. Ветерок небольшой. Но днем будет, конечно, жарко очень. Вот так вот отдыхаем. Сейчас с утречка взбодрились. И начнется мой день. С утра уже подарки получила от мужа дорогого. Вот такой мой день рождения начинается.